Приветствую вас, путешественники! В этом видео я познакомлю вас с невероятным, красивым, неизведанным островом Сумба. Он обладает райскими пляжами и инопланетными зелеными пейзажами, а также обладает уникальной культурой и религией Мерапу. Это верование в духов предков. Здесь не хоронят родичей на кладбище, здесь их хоронят рядом с домом, мумифицируют и живут вместе с ними, а также советуются вместе покупать землю, поступать ли в университет и выдавать ли замуж свою дочь. Я надеюсь, это видео вдохновит вас на путешествие в эту пока еще не обтоптанную туристами природную жемчужину. Поехали! Кратко, что ждет вас в этом видео. Мы объедем весь остров Сумба на мотобайке и познакомимся с его культурными особенностями, а также посмотрим самые красивые природные достопримечательности. Станем гостями и свидетелями древней церемонии смерти, одного из самых мощных и сакральных обрядов на острове. Я расскажу о сложностях логистики с мотобайками, как мы провели 40 часов на пароме ферри, а также поделюсь полезными советами и маршрутами. Вы увидите не только инстаграмную красивую картинку, но и реальность, как мы падали с байков, как байк глох посреди дикого поля, а также какое настоящее чудо с нами произошло. Это будет приключенческий travel гайд с лайфхаками и глубоким погружением в дикую культуру нетронутого туристами острова. Лучший способ добраться до острова Бали – авиасообщением, но если вы путешествуете с мотобайком, это займет у вас 2 или 3 паромные переправы и целую тонну времени. Наш первый паром был из острова Бали на остров Ломбок. Добрались до Ломбока прекрасно. Красивый паром, есть классные места, как будто ты на самолете, есть кафешки, есть живая музыка, есть места для отдыха, чтобы наблюдать красивый вид острова Бали. Также можно заказать массаж, либо спать на специальных спальных местах. You are welcome to Lombok, brother. Мы заселились в отеле в Ломбоке. Завтра из порта отправляется наш ферри на остров Сумба, который будет плыть около 30 часов. На Ломбок мы приплыли очень быстро, за 4 часа. А вот на Сумбу есть проблемка. Билеты можно покупать интернет только лишь на человека. А байк по остаточному принципу, потому что на сайте его купить было нереально. Я долбался где-то 3 дня, звонил на службу поддержки и так далее, и так далее. Паром ходит раз в 2 недели. И очень мало билетов. Покупать or not покупать ticket, you need to buy because you want to go Sumba. Представьте себе, байк стоит 800 тысяч, а человек всего лишь 250 тысяч. Вот на таком огромном, просто невероятно большом корабле нам предстоит плыть. Эта поездка, я сначала думал, что буду ехать, как будто кафешечка, ресторанчик какой-то. Что это будет похоже что-то на, хотя бы на плацкартный вагон. И я просто отправляюсь в какой-то круиз, но нижнего класса, с местными людьми. Но когда я увидел, как люди находятся на койко-местах между друг другом, я охренел. И я уже даже боюсь наступления ночи. Итак, друзья, я хотел снять фильм про Сумбу, но этот паром, который будет плыть 30 часов, это отдельный фильм. Он достоин отдельного внимания, как снимают фильмы, например, там 40 часов в индусском поезде. Тут что-то похожее. Я думал, койко-места здесь будут далеко друг от друга. Они настолько плотно, что между койко-местами даже нету места. Я не понимаю, как ночью люди будут ходить в туалет, чавкать, заряжать телефоны. Это будет супер-супер трэш. Кондиционерчик себе так чуть-чуть. Сейчас мы столкнулись с охренительной проблемой.
Этот паром – это все пространство. Нету ни ресторанов, ни нормальных кают, есть только это. И в этом надо находиться 29 часов. Сейчас мы посмотрим, что мы тут наблюдаем. Мы тут наблюдаем ровным счетом ни хрена. Слава богу, есть свой чай, очень вкусный, приготовленный собственноручно. Еду лучше берите с собой, это факт. Вот лучше берите с собой. И что делать 29 часов в этом прекрасном месте? Большой вопрос. К сожалению, я закачал только 2 фильма. Да, кстати, забудьте про интернет, он здесь не ловит. Вот вообще, господа, если хотите такой экспириенс, то лучше не надо. Всю ночь свет не выключался. Там музыка сумбанцев. Тут мусульманская музыка на призыв на азан. Даже свалить некуда, потому что темно. Темно и вот. 4 утра. 4 утра. И интересно, что в одной части ферри играет христианская музыка, так как флоресты и сумбанцы христиане, а другая часть, здесь мучола, и играет мусульманская музыка. Питание на этом пароме не перестает удивлять. Утром у нас был завтрак снова с курицей, а на обед дали рыбу. Вот такой кусок скумбрии, очень вкусный. Я съел его с удовольствием. Он чуть-чуть спайси, но для европейского человека нормально. А для индонеза, который любит острое, он положит дополнительные остроты. Наконец-то я попал на Сумбу, порт Вайнгапу. Наш паром пришел аж на 3 часа раньше. Я думал, о, как классно, на 3 часа я больше в гостинице побуду, помоюсь, поем нормально после больше, чем суток на этом пароме. Но есть проблемка. Вода находится на низком уровне. И мотобайк под этим углом наклона не сможет подняться. Ну, сможет какой-то спортивный мотобайк, но я на своем X-Max не смогу, потому что это нужно вылетать. И нам сказали, подождите 4 часика. То есть мы плыли сутки, больше суток. И нам еще говорят, подождите 4 часика, пока поднимется вода, и вы сможете выехать. Предел лично моего зашкаливает на сейчас момент. Я пытаюсь подбирать цензурные слова, но 24 часа и еще 6 подождите, водичка подойдет. Поехали, он до рынка довезет. Куда поедешь? Оксанки, Машки, так много? Нет, это 6 баксов. Так как большое количество таксистов не было и Граб не приезжал, а нам нужно где-то провести 2 часа, а может и 3, мы сели на грузовое авто и нас везут бесплатно. Вот эти 2 рыбины стоят на американские доллары 3 доллара, а это кофе стоит 0.3 доллара. Вот в такой красивой чашечке. Первая наша ночь на острове Сумба, недалеко от города Вайнгапу. Мы сарендовали отель в традиционном стиле. Вот такие соломенные хижины. Они имеют высокую такую башню, и неспроста. Она имеет 2 функции. Первая и самая важная – это религиозная функция. Это башня, в которой находятся духи Марапу, и она находится как можно выше к небу. А вторая функция – это символ статуса. Богатые семьи могут себе позволить построить высокую башню. В самой башне находятся реликвии предков, разные ритуальные кости предков, ритуальные атрибуты, и туда имеет доступ только лишь шаман. С точки зрения физической, эта башня хорошо поддерживает вентиляцию и охлаждает здание.
Первая наша достопримечательность на острове Сумба – это природное сокровище под названием Танау Хиллз. Это вот такая расщелина, которая перетекает потом в реку, и слева-справа от этой расщелины находятся невероятно зеленые, красивейшие холмы. Находится эта локация всего лишь 25 минут от Вайнгапу. Дорога такая себе, подъезд к ней, но здесь можно прогуляться. Спуститься можно к одному из холмов, и там есть хорошая площадка для позирования и фотографирования в инстаграмном формате. Наслаждаюсь этими живописными пейзажами и радуюсь. Сумба – это просто что-то нереальное. Итак, друзья, я доехал до самого главного вида Сумбы. Это вот такие зеленые инопланетные холмы. Я мечтал об этих холмах очень долго, планировал этого путешествия. И теперь я вижу эту красоту. Самое интересное, что эти холмы – это не просто красивейший вид. Вдоль этих холмов есть другие холмы, по которым протоптаны вот такие довольно-таки классные, я бы сказал, швейцарские, новозеландские дорожки. И ты гуляешь вдоль этой дорожки и наслаждаешься видом на вот эту огромнейшую красоту. Я под эмоциями такими, что не знаю, у меня сердце бьется, как будто я бежал 100-метровку за 5 секунд. Невероятное место. Я люблю Сумбу. После фантастических холмов Хиливуку мы перемещаемся на не менее космические виды Пиаракуку. Здесь холмы можно наблюдать 360 градусов, но в их концепцию дополняются не просто холмы, а и дороги с одной стороны, с другой. И эти дороги создают такую невероятную, красивейшую картинку, как из какого-то невероятного фильма. А также на этом холме Пиаракуку есть капощи, это камни, которые поставили, и в эти камни заточены духи предков. Концепция традиций религии Мерапу. После того, как я насладился фантастическими зелеными холмами и проехал их, спустившись ниже, я увидел красные марсианские холмы. Впечатление пейзажа, как будто ты находишься на другой планете, реально на Марсе. Об этом свидетельствуют и холмы, и необычные для человека цвета, а также самые разные фигуры, которые точно не напоминают, что мы на планете Земля. Но если мы сравниваем с зелеными холмами, которые прям величественные, фантастические, то это больше похоже на какой-то строительный отсев, на какие-то такие строительный мусор. И поэтому, если вы хотите прям воодушевиться этим местом, то это место не то. Здесь оно будет интересно каким-нибудь инстафотографам или кинематографистам, которые будут полдня подбирать ракурс и цвет солнца, чтобы сделать какие-то реально марсианские фотки. Специально сюда ехать не стоит, но так как это место по дороге к водопаду, я думаю, стоит его посмотреть, пофоткаться, выпить чайку, просто сделать паузу. Переспросили у местных, поехали на вывеску и пришли в никуда, а искали водопад. Плюс я шел, на палку нажал, мне грязь по лицу. Не знаю, как мы сейчас будем искать этот водопад. Гравий, щебень, очень тяжело, и мы дошли до точки, куда уже не можем доехать. Поэтому я сейчас на дроне проверю путь и посмотрю на этот водопад с дрона, сколько нам еще ехать. Я по таким, Дима, дорогам больше не поеду. Я не знаю, как мы будем возвращаться.
Я нахожусь на очень уникальном водопаде, а скорее можно его назвать вот такая бирюзовая чаша Вай Маранг. Это супер классное атмосферное место, которое спрятано глубоко-глубоко в джунглях. Добраться к нему – это еще то испытание. Мы сначала убивали свои байки где-то полчаса по щебенке и холмам, чуть не навернулись. Потом шли по джунглям, я упал в грязь. Потом снова поехали вверх по щебенке, и на этом испытания еще не закончились. Потом был долгий спуск вниз, не оборудованный. Вначале был чуть оборудованный, потом очень скользкий. Примерно как на пляже Кирлинкин-Бич на Нью-Сапениде. Но в итоге я сюда пришел, и я счастлив. Место действительно атмосферное, я прям чувствую тут силу, энергию природы. Это как храм. Наслаждаюсь, плаваю, освежаюсь, потому что мне предстоит огромнейший путь наверх и такая же разбитая дорога. С полным-полно народу, они все кричат, визжат. И самое страшное, они моют здесь голову. И один чувак даже 3 раза свою голову мыл. Мне страшно, что пластиковый мусор после шампуня одноразового они выбрасывают прямо в этот водопад. На нашу огромную радость, на обратном пути мы нашли все же хорошую проезжаемую дорогу. Нужно просто не использовать Google карты, которые ведут в никуда, а заворачивать с того пункта, который я вам сейчас укажу. Предварительно, конечно, спросите еще у людей. Я сейчас нахожусь в селе Кампунг Адат Праяванг. Эта локация очень интересная для того, чтобы познакомиться с религией, культурой Марапу. Здесь рядом с обычными жилыми домами находятся мегалитические плиты, которые являются саркофагом для захоронения предков. Тут они переходят в мир духов и встречаются со своими прошлыми родственниками. Хоронят своих старейшин семей не на кладбище, а рядом с домами. Вот крыши высокие домов. Чем выше, тем они ближе к небу и тем они ближе к духовному миру. Чтобы похоронить родственника и чтобы он жил рядом с домом, нужно сначала провести ритуал жертвоприношения. И поэтому, когда кто-то в семье умирает, его сначала мумифицируют, и он несколько месяцев находится в доме вместе со всей семьей. Потому что им нужно собрать деньги на буйволов и свиней, которых нужно привести в жертву, чтобы захоронить. Поэтому мы на этих мегалитических гробницах, плитах можем видеть рога буйволов. А также рога буйволов здесь есть на разных священных деревьях. Масштабы этих гробниц меня впечатляют. Я вижу, что работы здесь проделано очень много. Особенно интересные старые плиты. Они цельноточенные из камня. Да, конечно, тут есть и новые, которые уже делают из бетона, опалубки и арматуры. Но сам факт, что вот такие огромные камни, их же нужно было в прошлом откуда-то как-то привезти, впечатляет. Когда родственника хоронят в этих плитах, это становится для него новым домом. И они не грустят, а празднуют, потому что он переходит в мир духов и предков, и там встретится с ними. Эти монолитные плиты – это как мост между живым и мертвым, между физическим телом и духовным. Я нахожусь на райском тропическом пляже под названием Валакири-Бич. Я сюда приехал, чтобы увидеть символ Сумбы. Это танцующие деревья. Пляж очень классный. Прозрачная вода, песочек, елки и пальмы создают тень, чтобы ты мог наслаждаться этим райским местом. Но вот танцующие деревья меня немножко ввели в ступор, потому что на фотках я их видел какие-то огромные деревья, красивые, такие танцующие. На деле же, по факту, я увидел маленькие мангровые деревца, я их так назову. Да, они танцующие, но у них нет какой-то такой большой грандиозности.
Наверное, то, что я видел на фотографиях, это больше конкурс фотографов, которые с триподом приходят сюда заранее, угадывают свет, угадывают отлив-прилив и делают классные фотки. Поэтому сюда ехать можно, но не ради этих танцующих деревьев, а ради того, чтобы отдохнуть на этом красивом пляже. А деревья будут бонусом. А вот такая очередь людей, которые хотят сфотографироваться. С меня это деревца, они небольшие, просто фотоаппаратом их увеличивают. Я нахожусь на замечательном диком пляже Пуру-Канберра. Он бесконечно длинный, практически бескрайный, и на всем протяжении пляжа я не наблюдаю людей. Песок здесь белоснежно с красным оттенком. Минимум людей, сумасшедшая классная природа, спокойствие, свобода, ветер. И мне это так нравится. Я сюда пришел, нету денег за вход на этот пляж. Вообще никого нету. И просто невероятно, что такие огромные пляжи абсолютно бесхозные. Это такие огромнейшие пространства. Я чувствую себя здесь, как будто я попал вообще на какой-то необитаемый остров. Невероятно классная энергетика, я наслаждаюсь и вкушаю эту первозданную природу. Сейчас я прибыл в саванну под названием Пуру-Канберра. Здесь бескрайние пространства вот таких красивейших полей с травой и ни единого звука людей, шума машин, только лишь звуки природы и шум ветра. А также здесь табунами бегают дикие или полудикие лошади, которых я хотел посмотреть, но они от меня убежали, поэтому придется лететь за ними на дроне. Вообще лошади – это неотъемлемая культура сумбанцев. У них есть специальные традиционные игры, или назовем их шоу, после завершения сезона дождей. И часто я видел наездников, даже во многих гостиницах есть конюшни, где вы можете сарендовать лошадку и покататься на ней, либо научиться кататься. Сама саванна мне очень нравится. Проезд к ней был довольно-таки легкий с пляжа Пуру-Канберра. Это абсолютно другая природа. Сумба не обдарована вулканами, горами, как другие острова, но зато у нее есть бескрайние пляжи, бескрайние саванны и неземные инопланетные холмы. Я уже переместился в центральную Сумбу и сейчас нахожусь в традиционной деревне под названием Адат-Пасунга. Традиционно здесь дома с высокими конусными крышами, а также каменные мегалиты, выточенные из цельного камня. В отличие от других деревень, мне эти мегалиты прям очень-очень нравятся, потому что я вижу, что они реально сделаны не за опалубки с цементом, а прям настоящие каменные глыбы. Также деревня по-настоящему живая. Это не какой-то музей под открытым небом. Тут постоянно ездят машины, кто-то куда-то бежит, мотоциклы. То есть я вижу прям древнюю живую культуру, как будто я переместился в прошлое. Вот посмотрите, какие каменные глыбы. Как я уже и рассказывал, что это саркофаги. Здесь захоронены предки, и они считают, что их духи живут здесь. Их не хоронят где-то далеко за кладбищем, а живут рядом с домами, советуются с ними, вместе принимают пищу и принимают важные решения о продаже земли или о свадьбе. В самом верху шаманы прячут специальные реликвии. Это может быть кости буйволов, которых принесли в жертву. У них есть 3 класса людей. Первый класс – это аристократия. Это самые богатые, зажиточные люди, и живут они вот в таких домах. Вторая каста – это шаманы, которые проводят разные ритуалы, обряды.
Они как бы не то что проповедники, не то что духовные наставники, но с ними реально советуются, даже строить ли сегодня дом, идти ли сегодня на работу, там, кормить ли скотину. Они занимают очень важную часть в этой жизни общества. И третье, это простые люди, рабочие, которые работают на рисовых полях и выращивают всякие фрукты, овощи, выпасают скот. Yeah. Сейчас приехал на пункт прохода к водопаду Матаяну и Лопупу. Стоимость 150 тысяч за билет и 200 за гида. Но можно договариваться, я договорился с ним о скидке. В общем, сейчас я иду с этим гидом смотреть 2 водопада. Ощущение, как будто я первопроходец каких-нибудь амазонских джунглей. Супер эмоции зашкаливают. Пару раз чуть не навернулся. Тут обезьяны, змеи. Но гид их от меня камнями отталкивает. Пока что я даже еще только начал слышать шум этого водопада, но сам этот подход к водопаду очень крутая вещь, взрывные эмоции. Сейчас поднимаюсь на верхнюю обзорную точку этого водопада, чтобы ощутить всю мощь этой природы. Фух. Друзья, это не туристический водопад, это не подойдет для девочек, либо для обычных туристов, нет. Но если у вас есть дух исследовательских приключений, если вам не сложны трудности, и вы можете собрать волю в кулак, это награда. Друзья, я реально в каком-то фильме, это прям какая-то документалка, это же не просто поездка по туристическим местам, это прям настоящая экспедиция. Итак, еще где-то 40 минут по джунглям приключений, и я подошел к главному водопаду, ради которого я шел, под названием Лопопу. Помимо того, что он очень высокий, он еще и широкий, мощный и красивый. И здесь я ощущаю всю мощь природы, всю ее силу, всю ее энергию. Невероятное место, я себя здесь ощущаю очень круто. Мне прям этот водопад дает мега сил. Может, сейчас даже поплаваю, чтобы освежиться в нем. Завершаю я это сумасшедше классное, невероятное путешествие по джунглям. Посетил 2 водопада, очень ими доволен. Рекомендую каждому. Гид прям стоит своих денег, это так точно. Сам бы я здесь, ну если как минимум не запутался, то в какую-нибудь лужу грязи бы пару раз упал. Я сейчас нахожусь на церемонии похорон по традициям Марапу. И если мне повезет, увижу, как будут приносить в жертву быков или свиней. Это супер эксклюзив, потому что похороны не каждый день. И помимо того, что я посмотрю туристические деревушки, я еще и увижу, как это происходит в реальности. То есть это не то, что там религии забытых предков, это то, чем сейчас живут люди. Они сначала прощаются с умершим предком, потом будет погребение вот в такие монолитовые саркофаги, а потом будет музыка и церемония жертвоприношения. Зарежут свинью и быка, и семья умерших предоставляет этого быка и свинью и делится мясом и кожей со всей деревней.
Ну что, друзья, посмотрел я эту церемонию жертвоприношения, убийства. Что вам сказать, с одной стороны сначала жалко бычка, но с другой стороны я смотрю на этих детей, как они радуются, на этих людей и понимаю, ну, это существует, это часть культуры, и я сам ем мясо, поэтому чё мне грустить? Но атмосфера тут не похорон, а атмосфера тут радостная, потому что для них это не траур, а переход родственника, чтобы он увидел еще других духов предков. What is your name? Даниэль Мумотов. Я сейчас нахожусь в культурном сердце острова Сумба, поселок под названием Уайкабубак. И здесь находятся традиционные поселения. На примере я сейчас нахожусь в поселении Прай-Иджин. Здесь сохранился традиционный уклад жизни и вот такие соломенные домики с соломенными крышами. Мне это село понравилось больше всего, потому что оно живописное, из соломы, потому что до этого я ездил по разным селам и крыши были из черепицы уже, металлические. А вот это прям село настоящее, где крыша из соломы выполняет свою функцию вентиляции, а не только религиозного значения. В этой деревне мегалитами я не сильно восхищен, потому что они не такие массивные, не такие огромные. Высокие крыши – это символ связи между тремя мирами. Нижний мир – это мир предков, средний мир – мир живущих, и самый высокий – это мир духов. Чем выше крыша, тем больше связь с миром духов. А сейчас я посетил еще одно живописное село под названием Кампунг-Тарун. Тарун означает высокое, потому что это село находится высоко на холмах. Оно сохранило традиционную архитектуру, высокие соломенные крыши, а также это село очень живое. Я как будто переместился на 200-300 лет назад. Здесь люди занимают ткачеством, что-то копошатся, работают, собирают рис, а также возле каждого дома большое количество голов быков и челюстей свиней, которые приносили в жертвоприношение. А вот я вообще нашел просто огромнейшие рога буйвола. Посмотрите, вот это мой размах рук. Я, между прочим, 1,77 м ростом. Примерно представляете мой размер длины рук. И посмотрите, какой огромный рог, начиная отсюда и заканчивая оттуда буйвола. Это прям слон какой-то, а не буйвол. Очень большое животное было. Ну что, друзья, я уже достаточно раскрыл культуру Морапу, центральной Сумбы. Посмотрел достаточно домов с крышами. Посмотрел ритуал жертвоприношения и буду двигаться дальше на запад. Я сейчас иду через рисовые террасы к одному из самых красивых водопадов и самых вообще необычных в мире под названием Викакура. Особенность его в том, что он каскадный и протекает среди рисовых террас. И проход к водопаду тоже с рисовых террас. Особенно к нему порадовала дорога. Она полностью асфальтированная. Ты прям останавливаешься на трассе, тебя встречает сельская мафия. Просит деньги за паркинг, но так как я по этой трассе классно проехался, мне не жалко этих денег. И вот, в принципе, этот водопад. Вот так он смотрится. К сожалению, сейчас пасмурно, может, мы не увидим его в супер красе, но мощь его я чувствую. Ну что сказать, я видел в жизни очень много рисовых террас, а также видел очень много водопадов, каскадных, отвесных, разных. Но чтобы водопад
с бирюзовой водой был совмещен с рисовыми террасами, я видел только на Сумбе. Короче, это пока что невероятная история. Мы застряли в поле, у меня не сел аккумулятор, а скорее всего слетели клеммы. А так как у меня электронный ключ, у меня нет доступа к аккумулятору, ехать нужно на сервис. И я не знал, что делать. Удивительно, я даже не знаю почему, как в этом селе, в этой дыре могла подъехать машина с двумя байками. Водитель едет, доставляет байки своим другим каким-то односельчанам. Сейчас, через полчаса он будет ехать обратно, мы пойдем на водопад, он нас заберет, и мы постараемся в сервисе что-то сделать. Вот такая интересная, смешная история, невероятно. Yeah. This area, he want to make fix it more good. Так счастлив, что он сделал байк. Клемма отошла. Я уже нахожусь на западном побережье Сумбы, и сейчас я приехал на вот такую невероятно красивую, просто божественную ангельскую локацию под названием Вайкури Лагун. Это такое озеро, которое заполнено водой, вода кристально чистая, и здесь можно плавать. Но с другой стороны, тут находится море. И получается, что это что-то типа как на Нью-Сапениде Broken Beach. Вода с океана постепенно поступает сюда, но в отличие от Broken Beach, здесь небольшие волны и можно плавать. Ну вот такой скрытый оазис среди больших зарослей и джунглей. Я поплавал, водичка прохладная, очень классная. Тут есть мостик, местные пацаны с него прыгают, ныряют. Прозрачность воды действительно зашкаливает, и что было удивительно, в этом озере есть живые кораллы. Вот это для меня было удивление. Вход сюда от балды. Кто-то говорит платный, кто-то говорит бесплатный. Я вот читал, кого-то развели там на 100 тысяч, на 150. Мы же заплатили за паркинг каким-то пацанам там по 10 тысяч. И на этом наши платы закончились. И то это не плата за паркинг. Это, скорее всего, я заплатил пацанам, чтобы они с моим байком ничего не сделали. Там шлем не украли или что-то такое. Также тут есть смотровая площадочка, и можно лицезреть всю эту красоту живописнейших пейзажей. Далее, недалеко от лагуны, я поехал на пляж Мандарак. Интересен он, кроме своего белоснежного песка и бирюзовой кристальной воды, своими скалами, которые похожи на разрушенный мост. Очень классное место для релаксации. Итак, последняя моя локация посещения Сумбы – это село на утесе под названием Ратенгана. Оно находится высоко на холму, и с него открывается невероятный живописный вид на пляж. А также здесь много ездят на лошадях, и можно сарендовать лошадку и покататься за 50 тысяч. Пляж просто шикарнейший. Вид с этого села тоже невероятный. Море. Я вижу, что там есть коралловый риф, о который эти волны разбиваются. Поэтому, в принципе, я думаю, нежиться в воде можно. Место очень крутое, аутентичное. Я прям чувствую его силу. Но проблема, здесь очень много детей, попрошаек. Даже они не попрошайки, типа как бомжи, а навязывают сервис и не дают тебе насладиться спокойствием этого места. То есть ты пришел в таком классном месте, хочешь отдохнуть, почилить, вспомнить всю свою поездку, сделать какие-то выводы, подумать о жизни, о плане на жизнь расслабиться. Но тебя постоянно дергают какие-то дети, они тебя дергают, покатайся на лошади, давай мы тебя сфотографируем, давай то, давай сё. И это, конечно, вызывает какое-то такое раздражение, потому что они от тебя не отстают. Ты им раз сказал, они не понимают. Два сказал, они тоже не понимают. В этом селе самые высокие крыши, которые я только видел, объехав всю Сумбу.
Итак, я добрался до этого села, хочу его посмотреть. Крыши тут действительно огромные, но эти дети опять меня постоянно преследуют и не дают мне насладиться. Я постоянно переживаю, что они у меня что-то спиздят. Okay. Да, вот он подтверждает. Yeah. И поэтому мне комфортно гулять. Вообще некомфортно. В общем, нам предлагали в дом войти, но мне что-то уже не хочется ни в дом после этих детей. Хочется свалить побыстрее нахрен отсюда. Ну что, вот и проехал по острову Сумба, все, что запланировал. Общие выводы такие. Это действительно нетронутый край. Здесь столько всего интересного. Я думаю, что я еще половину даже не посмотрел, потому что просто не протоптаны тропы. Может, даже местные жители сами не знают, какие природные сокровища спрятаны в джунглях или в тех или иных местах. Я ощутил себя в каком-то фильме исследователя. Я не скажу, что это было сложное путешествие. Нет, это не такое сложное, как подняться на вулкан. Но однозначно оно и не было легким, потому что у меня постоянно были какие-то препятствия и приходилось преодолевать какие-то трудности. Но в целом я очень рад, потому что именно здесь я увидел настоящую Индонезию. Если мы возьмем Яву или Суматру, то там мусульманство. Они позаимствовали свою религию у мусульман. Я не имею ничего против мусульман, но до мусульманства они позаимствовали свою религию у Индии или буддизм. То есть у них не было чего-то своего такого особенного, индонезийского. Огромная страна, 300 миллионов населения, а своего ничего нету. И именно на Сумбе я нашел первозданную природу, инопланетные пейзажи и религию, которая присуща только этим островам. Я почувствовал себя каким-то Колумбом, первопроходцем. Я спускался к водопадам, как будто в джунглях Амазонки. И я думаю, что Сумба еще по туризму взорвется, и сюда будет такое же паломничество, как и на Бали. И занавес этих интересных мест я вам приоткрыл. Это путешествие не для тех, кто любит барчики, ресторанчики, круассаны и авокадо-тосты. Это не для тех, кто привык 5 звезд в Египте. Это для тех, у кого есть дух настоящего исследователя. И награда ему будет то, что многие никогда в жизни не увидят. Я хотел увидеть другую Индонезию, а увидел другую планету. Пишите комментарии, ставьте лайки. Мое эго будет подниматься, как мой сахар после сладкого. И я буду воодушевлен делать вам новые ролики.